телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарм в рукаве и перчатки в карманах шепчет: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стук. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: и опять поезда, и опять на вокзалы, опять проводник выдаст вино и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот газет послышится слово: прощай. Но странный стук дает дорогу. Может сердце, а может стук дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу